Що відбувається в Римі? Будемо говорити з віце-президентом Лондонської консервативної партії, канцлером інституту економічних досліджень у Лондоні Олександр Тамарко долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день вам, пане Олександре. Дякуємо, що знайшли змогу долучитися. Добрий день, дякую, що пригласили. Бачимо, що порядок денний насправді такий напружений сьогодні і завтра мають вирішити багато питань. Ну принаймні про це йдеться на папері. А чи є якісь уже станом на сьогодні проміжні результати, підсумки стосовно сьогоднішнього старту конференції? Ну я можу сказати, що це перша конференція, коли обсуждаються конкретні плани. когда а, а, очень хорошо выступил а, президент Зеленский, а, он достаточно четко обрисовал ситуацию, которая сейчас складывается а, в Украине, а, он а, четко обозначил те а, а, необходимые вещи, которые надо сделать а, в первую очередь для того, чтобы стабилизировать ситуацию, он очень правильно сказал, что сегодня у нас а, в Украине две войны. Это э, война с Россией и война с Зимой. И, в общем-то, энергетика э, ст, становится ключевым вопросом в восстановлении Украины и в поддержании э, у, у, Украины в, в, боевом, в боевом состоянии. Поэтому, конечно, вопросы энергетики рассматриваются очень важно. И завтра будет первая панель, которая будет на конференции. Это будет панель по, по вопросам энергетики. Очень многие крупные компании, ну, например, такие как Тектротек, я разговаривал сегодня с президентом компании, планируют вкладывать в Украину порядка миллиарда евро в течение ближайшего времени. И это не только то, что идет под гарантию Европейской комиссии, о том, что говорила Фордер, президент Европейской комиссии, это, это то, что бизнес делает сам. Это, это то, как бизнес верит в Украину. И, в общем-то, можно сказать, что бизнес активно верит в Украину, очень много компаний, которые, которые желают вкладывать в Украину не только под гарантии крупных европейских, американских государственных учреждений и банков, но и под гарантию самого бизнеса. Очень много хороших, интересных бизнес-контактов происходит сейчас. Ну ось э, ви кажете про те, що Україна вустама Зеленського окреслила проблеми, які ми маємо вирішити, і в перспективі, і тут уже нагально для того, аби підготуватися до зими. Тобто э, ми знаємо фронт роботи. А чи готові наші партнери і союзники допомагати із вирішенням цих проблем тут і вже ну по сравні з сьогодні вот посмотреть учасників бізнеса перших конференцій, і от э, сьогоднішньої римської конференції. Здесь доминирует э, бизнес над правительством. Здесь больше бизнес-представителей, чем представителей э, правительства и депутатского корпуса. Хотя, конечно, представителей депутатского корпуса и э, представителей всех стран э, фактически очень много. Пан Александр, а я, за... перепрошу, хочу уточнить, это представники бизнеса э, украинской державы или других э, держав? Э, в основном это бизнес, это крупный бизнес западных стран. Это крупный бизнес западных стран. Это крупный бизнес Америки, Европы, Великобритании. Это это реально большие игроки. А вони и они хотят сотрудничать с такими же бизнесами в Украине, или они хотят сотрудничать с украинской державой? Сейчас очень сложно работать без украинского правительства. И роль украинской державы, и роль правительства, она сейчас очень сильно возросла. Сейчас невозможно сказать, что хорошо мне нравится бизнес, допустим, в трансмиссии, и я очень хочу вкладывать в строительство трансмиссии. Сейчас без участия государства, без определения приоритетов государство невозможно. Но это не задача президента определить приоритеты. Я думаю, что это задача правительства определить приоритеты того, куда нужно сейчас вкладывать деньги в первую очередь. Українського привіт, якщо знаєте пройтися так по заявах, то дуже гучною була заява Кіта Келога. Він сказав про те, що е, Україні потрібен план маршала, на кшталт того, який запроваджували після другої світової війни, і каже, що ми маємо зробити те саме для України. Питання: а хто ми? Це сполучені Штати Америки, це Європа, це консолідовані зусилля світу. І про цей план Маршала насправді говорить уже четвертый рик. Чи есть сейчас у вас впечатления и разумения, что объективно какой-из план может вымаловываться за писунками цей конференции, че Я сегодня имел достаточно долгую беседу с э, Келогом. и, в общем-то, вот эта идея о том, что действительно очень много разговоров про план Маршала и э, сегодня самое правильное время того, чтобы его имплементировать в Украину. Это его как бы, ну, такая, одна из основных идей, которую он высказал. Он эту идею высказал не только для Америки, он эту идею высказал и для Европы тоже. Он сказал, что пора начинать, пора начинать. И я думаю, что здесь имеется в виду, что Америка готова начать первой. Он много говорил о том, что у него сейчас к нему обращается очень много крупных американских компаний, которые хотели бы быть представлены в Украине особенно в атомном секторе, в майнинге и э, в медицине, в, огр... в, в сельскохозяйственном секторе. И э, он считает, что на сегодняшний день э, можно было бы сделать э, такую комбинацию ресурсов и государственных, которые могли бы предоставить государственные гарантии, и частных компаний, которые могли бы имея эти государственные гарантии, дальше уже довкладывать те деньги, которые нужны для украинской экономики. Але питання в тому, чи готові ці бізнеси і держави вкладати в Україну допоки йде війна, тому що ми не можемо гарантувати, що в те чи інше виробництво промисловісті завтра на перевеликий жаль не прилетить російська ракета чи шахет. Тобто, чи є ось це розуміння небезпеки, і чи не стає воно на заваді, тому що могло би активніше відбуватися співпраця? А, я примерно представляю себе плани Дональда Трампа. И его решимость а, привести а, эту войну к миру, и я думаю, так или иначе, в течение этого года а, прекращение огня случится. Поэтому это как раз очень хорошее время. Нельзя начать бизнес вот, сразу вкладывая миллиарды. Надо подготовить бизнес-план, надо подготовить проекты. Очень много это техническая документация, разрешительная документация, экологические экспертизы, лицензии и так далее и тому подобное. Так вот, вот эту часть сейчас, пока идет в том числе и война, надо делать бизнесу, надо делать и показывать, что бизнес готов идти сейчас на какие-то хотя бы минимальные риски вкладывать деньги в разрешительную, э, э, в разрешительную документацию, так как это говорится, в девелоперскую стадию всякого бизнеса, для того, чтобы уже сразу по прекращению войны можно было бы начинать полноценное финансирование. Александр... Да, сейчас не надо строить. Сейчас сложно что-то строить, потому что действительно может быть разрушено. Но подготавливаться к этому строительству вполне возможно. А поки що все виглядає дуже позитивно і дуже гарно і дуже перспективно. Але чи говоряться про реальні проблеми, які є в нашій державі, тому що там, де гроші, на жаль, там і корупція. Ну принаймні, хоча б кулуарно це питання обговорюється. Ну, это всегда висит в воздухе. Но вы же прекрасно понимаете, что, к сожалению, рейтинг бизнеса, какой бы он ни был хороший, не может быть выше рейтинга страны. Да? Но да, есть такая проблема в Украине. Ее все знают. с этой проблемой надо бороться. Надо бороться беспощадно. Но вот как раз с приходом западного капитала из западных контрольных служб, дополнительных в виде аудиторских компаний, в виде банковских КВС, вот придет дополнительная Дополнительная сила в борьбе с коррупцией. Ну вот, например, смотрите, ну вот сегодня обсуждался очень серьезный, очень серьезный вопрос. Война закончится. Да? Надо восстанавливать аэродромы. Ну, в Украине нельзя все время ездить на машине и на поезде. Надо в Киев тоже летать на самолете, в Одессу летать на самолете. Сейчас стоит вопрос восстановления аэродромов. А вот, например, я знаю, что Англия и Франция очень активно работают в этом направлении. И те компании, которые э, занимаются строительством аэродрома, аэродромного хозяйства, поставки оборудования, сейчас очень серьезно смотрят на эти вопросы, изучают их. Им война это не мешает, и начинают делать проекты. И тоже война для, для подготовки этих проектов не помеха, потому что сразу после прекращения огня и закрытия неба э, очень важно, чтобы начала летать украинская авиация. Это серьезнейший вопрос, его он, он обсуждается очень активно. Я не могу, к сожалению, сказать больше того, что я сказал. Но так как это вопрос, в общем-то, где-то частично вопрос национальной безопасности. Ну, этот вопрос сейчас очень сильно прорабатывается. То есть, те люди, те большие компании, которые верят в это и заходят сейчас сюда и прорабатывают этот вопрос, в том числе British Surveys, они, они, значит, тоже уверены, что Деньги, которые сейчас тратятся, это немалые деньги. Для, поверьте мне, для восстановления аэропортов, для восстановления всей системы диспетчерской службы, это огромные деньги. Это, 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 работа идет. То есть люди и большой бизнес верят в это. Дуже цікаво дякую вам, пане Олександре, за те, що поділилися з нами інсайдами і допомогли зрозуміти, що відбувається на конференції з відновлення в Римі. Олександр Тимерко, вице президент Лондонської консервативної партії, канцлер Інституту економічних досліджень у Лондоні.